Говори! И господа! Час веселья! Давайте начнем игру! Из какого ты текста? Итан Уинтерс. Готовься. Нет! Гривень 47. Прости, Джо в сделку не входил. Поклянись, что все, что ты сказал про цикад, правда. Зараза. Летя в гребаное небо, ты думал, что схватил судьбу за вертлявую жопу. Закончи то, что начал. Наша жизнь прекрасна, брат. Вот бы она не менялась. И никогда не меняла нас. I'm getting too old for this nonsense. Мама, прими добычу. Дочки, вы так заботливы. А ну-ка, посмотрим. О, Итан Уинтерс, ты сбежал от моего братца и его забав? Ну, посмотрим, каков ты. Да, мама. Да. Уже начал подтухать. Тогда скорее пожрем его плоть, мама. Но это я его поймала. Не все сразу. Я сообщу матери Миранде. Но потом нам хватит на всех и каждую. Подвесить. Не надо. Что вы делаете? Что? О, подожду сколько хочешь, Итан Уинтерс. Отпустите меня! Куда ты собрался, дорогой? Пули мне не страшны. Ты человечишка! Я тебя не прощу, ублюдок! Ты наконец пришел ко мне? Все в меня неизбежно влюбляются. Ты злюка! Ах!
ты это делаешь? Зачем? Зачем ты так сделал? Черт! Это сон! Просто сон! Как холодно! Не хочу умирать! Ненавижу насекомых. Я боялась, что сестрица найдет тебя раньше. Ты испортил всю охоту! Проклинаю! Испортил. Yeah!
куда-то деваться, Иритан! Ладно тебе, не стесняйся. Покажи мне свой ужас. А теперь ты умрешь. Я сожру тебя до последнего куска. Что тебя, Уинтерс? Ты опоздал! Ты никогда не увидишь розу! Будешь говорить от отчаяния! Я не пущу. А, ты еще жив, да? Найди меня скорее. А то мои друзья тебя убьют. Тик-так. На кону твоя жизнь. Попробуй найти меня. Это все?
Мия, я все исправлю. Что? Матерь Миранда, я готов на все ради тебя. Это я заберу. Стой, стой, стой! Что ты делаешь с чудо-ребенком? Она не ее. Ты что-то сказал? Что ты несешь? Какой чудо-ребенок? Матерь хочет вернуть дочь. Да к черту тебя! Нет, нет, нет! Стой, стой! Заберешь, и все будут насмехаться. Но если я справлюсь, лучше не всех, то... Стой! Ну еще минутку! Стой! Что смешно? Тупица! Болтаешь зря. Все кончено. Я перекрыл вход. Ах ты тварь. Здесь мои владения. Я тебя не выпущу. Черт. Вот урод. Нет времени. Ты поздно. Миранда уже подготовила церемонию. И послала тебя, чтобы отвлечь меня? Ты жалкий ублюдок. Не издевайся. Нечестно. С ней должен быть я, не ты. Да о чем ты говоришь? Что, блядь, с тобой такое? Я не смогу его удержать. Боже, мама! Почему? Почему?
Как жил, так и помер. Уродец. Твою мать. Мия. Правда, глаза колет? Так и знал. Ты хочешь убить меня, как и всех, а потом пойти спасать Розу, да? Я верну свою дочь. Да нет, ты крепко ошибся. Сука, загребай. Завали его! Прости, что смотри. Ты присядь. Слушай, Итан, ты часть игры. Да о чем ты говоришь? Может, хватит игр? Ну-ка, сядь, сказал! Мисс гигантская сука. Стрёмная куколка. И водяной дебил. Ещё не усёк. Это тест. Достоин ли ты занять место в семейке мира? Я вообще не хочу быть в семье Миранда. Как будто я хочу, но так вышло. Я следующий, да? То есть я мертв, а ты на коне? А хер вам! Да я срать хотел на твои личные проблемы. Я просто хочу спасти Розу. Я тоже. Ты хоть понимаешь, сколько силы в этом ребенке? Даже Миранда боится. Последний раз! Заткнись, урод! Ты и я, Итан. Мы вместе спасем Розу. Из нее уже точно сотрем Миранду в порошок. Слышь ты, мудак, моя дочь не оружие. Ты зря. Лучше не проверять, что там внизу. А я бы рискнул. Сам напросился. Неплохо, неплохо, Уинтерс. Ты упорный. Но я тут подготавливаю бунт. Так что не лезь сюда. Пошел! Вон!
Решил, что я тебя спал. Ладно, разомнусь перед тем, как убить эту сучару. Сразимся. Мужик с мужиком. Твой друг станет солдатом моей армии. А вот это будет. Правда. Так вот, что значит сила отцовской любви. Эй! Умри, будто тебя видит весь мир. Мощь моей стали заставит тебя дрожать. Что ж, придется сказать спасибо сучай Миранде. Я люблю силы, которую она мне подарит. Вот что значит послушность снова. Ты хоть знаешь, каково мне было терпеть эту сучару, гадаю? Ура! Часики тикры-то там. Игры кончились. Отдай мне розу! Слышишь? Ничего. Я убью тебя правильно. Вперед! Давай! Пусти! Я приближала этот миг всю жизнь. А ты хочешь все вот так разрушить? Я свое заберу. Я исполню свою мечту! Нет! Роза! Моя! Что за хуйня? Ты исполнил свою роль, Уинтерс. Ты истребил мое лжепотомство и пробудил великий Мигмицель. За крошку Розу не тревожься. Уверяю, со мной она познает настоящее счастье. Теперь ты можешь умереть спокойно. Инна, ты ведь знаешь, как сильно мать держит своё дитя, верно? Почему ты мешаешь мне? Чёрт!
Да когда до тебя дойдет, что Роза моя дочь, а не твоя? Ты до лица не вытащил меня из пучины отчаяния. Он даровал мне эту чудесную силу. Да, но она же только снесла тебе крышу. Чтобы ты исчез навсегда и оскорбил.